однажды майский день похожий упал на улице прохожий. Упал нелепо, прямо в грязь, все пальцем тыкали, смеясь, и проплывали мимо лица, ворчали: «Надо ж так напиться!» А он смотрел с мольбой на всех, пытаясь встать, и смех, и грех. Бубнил неясные слова, в крови седая голова, с лица стекала жижа и грязь, вокруг шептали: «Быдло, мразь!» И обходили стороной, в душе гордясь: «Я не такой!» И с отвращением плюясь в грязи, запачкаться боясь. Иные, просто пряча взгляд, сжигали мимо, мол, спешат поднять. Да, Боже, упаси, он как животное в грязи. Так проходил за часом час. Вот и заказ уже погас. Глубокой ночью лишь патруль заметил грязный лужи куль. Брезгливо пнул мне сапогом: «Вставай, алкаш, подвал твой дом!» Не замечали синегу. Он не ответил. Он был труп. Седой мужчина не был пьян. Больное сердце сжал капкан. Судьба, усмешкою кривясь, его толкнула прямо в грязь. Напрасно он пытался встать, напрасно он пытался звать, придавлен болью, как стеной. Но вот беда, он был немой. И может, кто-нибудь из нас такое видел и не раз. Ухмылку мерзкую-то я, а вось помогут, но не я. Так кто же мы, люди или нет? Вопрос простой, не просто ответ. Законы джунглей возлюбя, где каждый только за себя. Однажды в майский день похожий упал на улице прохожий.